Привет, с вами снова Тигр Ченнел и опять по запросу Аленки. Сегодня я покажу свою кошку и собаку для их группы. Ну ладно, покажу. Для начала кошку, если она вообще здесь. Сейчас. Вот на котеечка. Жирненькая, да, такая? Вот котейка. Смотри. Кристина, посмотри в камеру. У-у-у! Какой я пилот, скажи. У-у-у! Ну ладно, скажу всем пока. Я отдыхать пошла. Ну, хорошо. Вы никогда не видели мою собаку? Ну вот моя собака. Мне с кошкой хорошо ладят, да, хочете? Ну это моя собака, только... Ой, какая попадется. Такая улыбается, да? Ну ладно, он спал. Ладно, всем пока, наверное. Я показала свою кошку и собаку. Собаку вы впервые увидели, а кошечку уже давно видели. Ладно, всем пока, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, очень буду рада. Всем пока, удачи, с вами была Тигр Ченнел. Будьте счастливыми, радостными, что вы всегда оставались в порядке. Всем пока!